телефона. Да. Большинство говорят, что от верблюда. Что Простите. Большинство говорят, что от верблюда. А вы с телефона. А я с телефона да. Не понял да. А вы откуда? А я из Украины, Ивано-Франковская область. А я из Костромы, Костромская область, а -а -а. из России. Из России. На матушки. А Кстати, хочу спросить, а вы кто по национальности? Русский. Русский, да? Да. А что, есть республика русская, да? Нет республики русской. А почему, если, вот смотрите, я украинец, есть Украина. Чего? Я, есть Не... Якутия, республика Чеченец, есть э, Чечня. А вы русские, а где ваше государство? Государство у нас Советский Союз. Россия у нас государство. А где, где, где государство, где территория русских? Россия. А при чем здесь Россия? Государство русское. Где русские живут? Территория. Вот белорусы имеют свою территорию. Ты что, орешь-то, дурак? Дурак я это... А, дурак государство, а Россия это... Ну, я же понимаю, ну где же территория русских? Русских вот где территория? Вот когда ты... Видишь, ты, у тебя ты даже идешь, территории нету, ты которые ты, ты захвачиваешь, а то ты даже этого не понимаешь. А если ты мне сказал, что я дурак, ну, тебе, я тебе когда вопрос задам. Я, ты... я вопрос задам. Сколько будет 90% от 90? Чего? Сколько будет 90% от 90? 90% от 90? Ага. Ну, 10% по 90% это 9. 9 умножить 9 это будет 81. О, правильно, да. Хорошо. Что ты что что чтобы... скажешь о событиях, которые происходят между Украиной и Россией? Я руководитель завода. владелец завода. Руководитель завода? Владелец. Влад... владелец. Какого, какого завода? Маленького завода. Что вы что пускаете? Грязно. Что вы... грязно. Да, да, ну что ты, ты все, вот же, как бы собака женского рода. Я с тобой без мата, А ты еще руководитель завода. Небольшой. Небольшой нашему государству. Ну завод... ты, давай, ты же не... ты руководитель завода. Небольшие деньги приносишь. Небольшие деньги. Ну хорошо, но небольшие, так небольшие. Ну, что... хоть как, как ты выживаешь? Что выпускаешь? Тены. Чего? Трубчатый электронагреватель. Тен. А, тен, я понял. Я что-то нет. Ну, и как воздушные. берут а. или нет? В Мариуполе у вас был. Э, возду... воздушные. Вас раздолбали? Тены, воздушные или водяные? И водяные и воздушные все. А, и воздушные. И сколько выпуск в месяц? Много. Ну, это ничего, значит. понял. Ну, ладно. Ты про себя рассказывай. Мразь еврейская. Вот. Так, вот. Нет, если ты говоришь, что я еврей, ну, я... Жа... Подожди. ну подожди, я... По подожди, а может. Подожди. Подожди, подожди. Ну, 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 я себе, тебе... Ну, ты же сказал, что я еврей, да? Нет, мне нравится вообще. У тебя жена есть? Ну, да. У тебя жена есть или нет? Нет. Сейчас... Я все спрашиваю, жена есть или Нет. Есть, а есть. Сколько ей лет? Сколько лет? Я знаю, нет. сколько ей лет. Что? Но у меня четверо детей, уже двое внуков. А дочери или, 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 мужики? Ну, двое мужиков, двое женщин. Две девочки, ну, дочери, ломантики. да? Сколько дочери? В какой тебе ты интересуешься? А тебе объясню. Много, сколько, дочери старше, Глеб? сколько дочери старшей лет? Сколько дочери старшей? Старшему сыну 24 года. А дочери? Ну, у меня сын, сын, дочка, дочка. А дочерям сколько? 14. А нет, старший, да? Ну, они двойня, двойня. А, двойня. А жене сколько? Да значит, сколько жене? Да не живой женой. Я жене все оставил. Живу отдельно. Так я же хотел, я думал, что ты женой, я бы ей дал, чтобы она мне проверила национальность. Только завязываю глаза между верхней и нижней челюстью. А если нет, то тебе я не дам. Ну что ты проверять национальность. Интеллектуаль, интеллектуальность. Для меня больше важна интеллектуальность. А национальность для меня уже побочная. Побочная, Побочный, да? Конечно. Вот если, допустим, ты, допустим, украинец или одесси, но ты очень сильный интеллектуальный, или ты, допустим, туркмен или башкир, ага. и ты сильно интеллектуальный, я с тобой лучше поболтаю. И у меня вопрос, я разделяю по интеллекту, а не по национальности. А ну это хорошо. Хочу спросить, кто начал, по войну? хорошо. кто начал войну между Украиной и Россией? Зеленский. Зеленский. Теперь следующий вопрос. При каком президенте Украины Путин напал на Украину? Зеленский начал войну. Вопрос следующий. Я, видишь, промолчал. Я спросил, при каком президенте Путин напал на Украину? Я же все сказал. Зеленский начал войну. Тогда вопрос следующий. Каким образом? Каким образом? Крым он ушел к Российской Федерации 18.03, кажется. года. Ну, потому что ему захотелось так. так делать. Я спрашиваю, каким образом, не захотелось, Какие? Ты слишком много спрашиваешь. Ты еще, ну что ж, ты же ты интеллектуальный мужик. Ну я же тебе рассказываю. Потому я что, спрашиваю, что каким захотелось? образом. И мне не, не устраивает мой ответ. Да хорошо. Начинаешь визжать. А, вот ты, вот ты, ты слышал, старая, хорошо, беда. следующий вопрос. Я ж молчу, я даже принял. Да ты не а, Слушай, это, ну не матерись, чилист, ну говорят. ты ж директор. Ты ж директор, тены выпускаешь, который потом тебе заднее место двинем будем наревать. А, место а? паяльника. Слушай, Тихо. Э, слушай старый. Э, вот слушай, хочу тебя спросить. Давай. Вот ты слышал про Минские мирные договоренности, трехсторонние договоренности. Ну, что то слышал? Да. Вот смотри, мирный. Это значит, была война, правильно? Рассказывай, дальше. Ну правильно или нет? Ну, не знаю. Ну как ты Мы считаешь, что вот трех... информацию? Слушайте, выспирай, три стороны. А потом я Слушайте, трех... ответил, правильно это или неправильно? Слушай, ну давай. Стали всю свою информацию выкладывать. Э, слушай, нет, мы по частично По частично? Я не умею. Меня можно по частично подловить. Так я себя уже подловил. Трехсторонний. Ты расскажи всю информацию. Так что бы... ты хочешь узнать? Вот ты слышал, трехсторонний минный договорен. Слышал, да. Значит, были три стороны, правильно? Не знаю. Ну не знаешь, ну, а ты же говоришь, что ну, интеллектуальный, дайся, ты ты директор ну, еще, ты не выпускаешь. Ну ладно, не, ну, ладно, не обижайся так сильно-то. Да а я же спрашиваю, я все спрашиваю, были три стороны? Так. Какие? Какие? Ну так я же, ребят, ты же интеллектуальный. Рассказывай, я же не знаю. Ну ты же директор. Ты делаешь лекцию, рассказывай мне, как Ситуация происходила. Украина как была. Ты, делай, ты, ты сейчас делаешь историю. Рассказывай. У, Украина была или нет? Где? На трехсторонних мирных договоренностях. Конечно, была. А Россия. Тоже нет. была. А ОБСЕ, который контролировал? Наверное, да, тоже была. Значит, кто с кем воевал? Никто не воевал. Ни Но если мирные, значит, война была? Да не было никакой войны. Ну а зачем мирный А зачем мирные договоренности были? А, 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 а были? В тот момент. Я спрашиваю, зачем мирные договоренности были? Да куда знаю? Выбили своих. Все. А ты, Просто... за войну, ты за войну или за мир? За мир. Спецоперацию поддерживаешь. Кого? Спецоперацию поддерживаешь или нет? Поддерживаю. Как ты считаешь, специал? Меня... Как, как ты считаешь? Спец... Я... У, меня... У меня даже ранение есть. О, ранение есть. Как ты считаешь, специал? есть. Как ты считаешь, как ты считаешь, спецоперация это война или мир? Война. Спецоперация. Я считаю, что спецоперация это спецоперация. Что такое спецоперация? Ну, то, что сейчас происходит. А что такое война? Ты какой это перескакиваешь, как кузнечик. Да как ты, ну, ты, я же ну, спросил. Не, не называли? Да. А? Ты задаешь мне... Дай определение левому, войны. Левому, левому, левому слушателю в интернете или президенту эти вопросы. Но я мне себе... кажется, что ты меня переспутал со своим президентом со своим Зеленским. Ты меня путал. Ты вопросы с Зеленского задал. Тебе до Зеленского как, как вож <соценно> до да Итак, я тебя спрошу. Ты смотри, я тебя спросил, что такое спецоперация, определение. Ты не дал. Тогда я тебя спрашиваю, что такое дай определение войны. Ты, во-первых, не спрашивал, что только спецоперация? Что операция? такое спецоперация? Это уже тебе Я тебя спросил, спец... меня Я тебя спросил, спецоперация это война или мир? Война. война про войну ты спросил, да? Это я тебя спрашиваю, спецоперация это война или мир? Да что ты орешь, что такое? Ну, может, я так в привычке, может, микрофон сидит. Ну, я знаю. Спец... Спецоперация у нас назначена наш президент. Я ж себе не спрашиваю, я не, я все не буду спрашивать, есть ли закон? Для... Да при чем ты, зачем ты матерись, Ишак, ты ж директор. Ну Блять, ты ж директор, зачем хохлов. матерись? Ну, я не говорю, мы долбим э, с пулеметов хохлов. О, боже мой. Ладно, ты не хочешь общаться, я переключусь. Либо мы с тобой общаем без мата, я с тобой без мата, и шаг ты потный. А ты даже, ты даже директор. Директор, который даже знает, сколько будет 90% от 90, давай. Либо мы общаемся нормально. Да тебе не нравится моя точка зрения? Да и при чем нравится? Я же тебе спрашиваю, что, что такое война? Так Спезоб... Микола меня зовут. Ладно, давай.